прежде чем начать сегодняшнее видео, подписывайтесь на канал Кукольный мир. Всем привет, ребята! Сегодня я делаю камин. Для этого мне понадобится коробочный картон, акриловая краска, горячий клей, карандаш, канцелярский нож, линейка, ножницы, коробки от яиц, вот такой полиуретановый молдинг, полимерный клей. Из картона я вырезала детали. Все размеры, которые делала я, оставлю в своей группе ВКонтакте. У меня получились портал 1 деталь, задняя стенка 1 деталь, верхняя полка 2 детали, верхняя полка чуть побольше 1 деталь, основание 3 детали и боковая деталь 2 штуки, но ее вы можете выкроить цельную, так же как это сделала на задней стенке. Склеиваю основание 3 детали вместе, для этого я использую полимерный клей. Спасибо всем, что смотрите мои видео, пишите комментарии, ставите лайки. На портале вырезаю сам вход в камин. Мне было это удобнее делать канцелярским ножом. Вот такие кирпичики для обклейки камина я подготовила заранее. Вырезала их из коробок от яиц. Нарезала кирпичики размером 3 см на 1. Приклеиваю боковые детали к передней части камина. Использую для этого горячий клей. Но все можно приклеить на любой другой клей, потому что это картон и он спокойно клеится. Но мне надо было сделать это побыстрее, поэтому я использую горячий, потому что он все сразу хорошо сцепляет. Теперь заднюю деталь камина склеиваю с передней деталью камина, также используя горячий клей. Следующий этап у меня это обклейка задней стенки кирпичиками. Для удобства я выдавила каплю клея и с помощью вязальной спицы наношу ее на кирпичики. С полимерным клеем это делать лучше, так как он сразу не засыхает и кирпичи можно подправить в нужную форму. Делаю небольшие расстояния между кирпичиками. Вот так у меня получилось. Теперь можно приклеить основание к камину. Приклеиваю все на тот же клей-пистолет. Прижимаю камин к основанию. Жду, когда клей застынет. Вот такой результат получается. Займусь облицовкой камина. Для этого по всему камину на полимерный клей приклеиваю кирпичики. Из коробки от яиц, не используя никакие инструменты, просто руками нарываю вот такие декоративные камушки. Их я буду клеить на основание камина. Клею с помощью клея ПВА и воды. Для этого наношу клей на основу. Замачиваю каждую бумажку в воде. Сверху капаю еще каплю клея ПВА и вот так кисточкой с водой все хорошо приклеиваю. После просушки камушки намертво приклеиваются к картону. Некрасивые края на основании я закрыла с помощью бумажного скотча. По-другому его называют малярный скотч. Вот такой камин у меня получился. Основание камина я обклеила бумажными камушками. Сам камин я обклеила бумажными кирпичами. Все у меня это хорошо просохло. Теперь приступаю к окрашиванию. Начну с кирпичей.
Свой камин я окрашиваю обычной белой акриловой краской. Хорошо прокрашиваю кирпичи и промежутки между ними. После высыхания у меня проступили вот такие черные полоски, и я их докрашу в самом конце. Когда-то я делала большой камин, и у меня остался вот такой декоративный потолочный плинтус. Середины у меня на нем не было, поэтому я просто по размеру камина вырезала деталь и приклеиваю ее на горячий клей. Дальше идет крышка камина. Склеиваю две одинаковые детали крышки камина между собой и сверху приклеиваю третью, чуть больше деталь. Это будет крышка камина. Выравниваю все стыки. Если где-то нужно, то подрезаю канцелярским ножом. Верхнюю крышку я также обклеиваю бумажным скотчем. Все крышки я приклеиваю к камину на горячий клей. Сверху я приклеиваю крышку таким образом, чтобы она у меня шла в стык с декоративным элементом. И также скотчем заклеиваю на камине все некрасивые стыки. Также проделываю по бокам. Так смотрится уже более аккуратно. Прокрашиваю основание камина. К сожалению, коричневой краски у меня не оказалось, но оказалась вот такая золотая акриловая краска. Я ей прокрашиваю основание камина и крышку камина. Как получилась крышка камина, мне вообще не понравилось, но пока оставляю так. Сухой кистью с золотой краской прохожусь по моим выпуклым рельефам, придаю рисунку небольшой оттенок. Ну и остался завершающий этап, это бумажные уголки. Уголок у меня шириной 1 сантиметр. Делю пополам, проводя канцелярским ножом посерединке, для того, чтобы он лучше согнулся вдоль. Приклеиваю этот бумажный уголок на горячий клей на вход в камин. Бумажные уголки делала из обычного белого картона. Таким же образом я обрабатываю наружные углы камина. Вот такой камин у меня получился. Заднюю стенку я решила не окрашивать, а просто приклеила на него белый лист бумаги. На этот камин у меня ушло 3 дня. Вместе со всеми просушками, подкрашиваниями, перекрашиваниями. Но результат того стоил. Да, камин не повседневная деталь кукольного интерьера, но мне так хотелось перед новогодними праздниками сделать что-то необычное, что-то особенное. И после того, как я сделала этот камин, он очень часто у нас используется как ночник. Это смотрится очень волшебно и необычно, когда у тебя в комнате стоит маленький камин и светит своими красивыми мерцающими огоньками. Если вы еще не подписаны на мой канал, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока!